Пошутила Анастасия Остовская, и это была премьера на телеканале М1. Поздравляю тебя с премьерой. Спасибо. А покажи нам, пожалуйста, свой телефончик. Это действительно mm -hmm. муж Насти там. Уговорила его. Как он Хотя бы таким образом сняться у меня в клипе, потому что он вообще не любит какую-то медийность где-то появляться. Он как бы очень этого стесняется и не педалирует тему того, что он мой муж, я его жена. Вот, ну вот здесь. Мы одели на него очки, и прямо там, во время клипа, мы, мы сделали эту фотографию. Вот. Но мы не сказали самого главного, что это, так скажем, еще и моя первая дебютная режиссерская да. работа. Да, первая дебютная режиссерская Я работа. совершенно я об этом забыла. А, вот. ну, Но рассказывай, на рассказывай. самом деле идея клипа моя, и я обратилась к через своих э, знакомых э, тоже к украинской команде ребят, которые снимают клипы. Э, этой командой, так скажем, заведует Ростик Халиков, mm -hmm. который, которого, наверное, многие здесь да, знают. Это он когда да, это клавишник когда-то играл. Да, замечательный девушки, музыкант. Поет. Вот, то есть, э, в общем-то, благодаря ему собралась именно та команда, которая снимала. Команда была у нас очень маленькая. Всего 4 человека, так скажем, съемочная группа. И с нашей стороны были девочки мои подруги тоже кстати родом с украины вот одна делает мне делала мне мейкап и прическу и я сделала им предложение сняться у меня в клипе дабы не искать каких-то актрис на месте не вести с собой из москвы Они вот это Они с удовольствием согласились да вот то есть вот, вот мы как-то такой украинской гарной компании мы сняли клип очень весело за три дня а, очень легко, с хорошим настроением. Вот, это было очень здорово. И, конечно, для меня это был такой серьезный опыт, потому что выступить режиссером клипа, это очень Ты писала сценарий, или ты на месте все придумывала, что это было? Мы разрабатывали его вместе с Ростиком, так скажем. И на месте уже какие-то вещи. Я сама смотрела в монитор, то есть сама себе делала замечания. А сама придумывала какие-то иногда локации. Я, конечно, не буду заявлять, что я отныне режиссер. Вот, это был такой эксперимент. Возможно, я продолжу, возможно, нет. Но в любом случае спасибо, что ты премьеру организовала у нас тут в морген И спасибо, что спасибо. сегодня просыпалась вместе с нами. Давай договоримся, что когда ты будешь в Киеве, обязательно приходишь сюда к нам. Обязательно на диван, Ивану, вы договорились. договорились. Хорошо, спасибо тебе большое. Спасибо. Это была Анастасия стоцкая с премьерой своего видео на телеканале М1. Настя, спасибо тебе еще раз. Мы с тобой прощаемся, а с вами остаемся. Просыпайтесь музыкально вместе с нами.